Быстренько сниму обзорчик на пылесос Графит. Вот такое название. Пылесос с розеткой под инструмент. Вот такие вот насадки идут. То есть идет ручка металлическая. Мне понравилась ручка. Она выдвигается вот так вот, да, и складывается. Вот так можно удлинить и сложить, если покороче нужна. Такая вот насадочка там по коврам, щелевая, широкая, и на инструмент переходник. У меня здесь на инструмент заходит нормально, прям сразу так инструмент. Значит, включаем. Работает с задержкой довольно-таки долго. Значит, шланг у него не очень длинный. Вот, до сюда. Здесь я нарастил просто обычным шлангом от пылесоса. Через скотч совместил, и все. И получился нормальный длинный шланг. У него хороший, мне понравился хороший шнур резиновый. Шнур 4 метра идет, такой длинный довольно-таки. Резиновая такая розетка. Есть возможность вот такой вот его собрать. Вот здесь, то есть есть крючок вот такой снизу, наверх накидывается и вот так вот собирается. Здесь еще есть, потом все это можно зажать, липучка. Вот. Значит, ручка удобно, вот так вот возить можно за ручку, то есть нормально он ездит. Вот, вот здесь вот ручка складывается, если надо куда-нибудь погрузить его. Вот так вот убирается все. Это я не до конца открутил. Вот. Значит, у пылесоса есть функция засасывания воды. Вот. При этом можно сливать воду. Вот здесь вот есть такой пробка, да, через которую потом можно слить, когда засосал воды. Мне пригождалась эта функция когда-то на пылесосе. Вытекла вода, надо было быстро собрать. Ну и, в общем, через пылесос засосал. И все, потом в унитаз слил. Вот. Здесь, значит, открывается. Вот такой вот фильтр здесь стоит. Фильтр не бумажный, а какой-то из пластика какого-то сделан, или твердая бумага, твердая. Ну, такое ощущение, что можно мыть, хороший фильтр. Мне понравился. Вот так вот снимается здесь. Вот такая вот штука здесь. В принципе, довольно-таки легко снимается. Такие мешочки здесь. Это я мешок купил за 100 рублей уже отдельно. Вот. Он матерчатый. А родной был такой бумажный, он быстро порвался. Не рекомендую с бумажным пользоваться. Я вот как бы сразу не купил, не было мешков. И пользовался бумажным. Он порвался, засорил фильтр. В общем, это не очень хорошо. Вот, рекомендую сразу купить запасные. Ну, вообще хорошо спрашивать у продавцов запасные. Вот. Сразу, чтобы было. Стоит 100 рублей. В общем, не так дорого. Сам пылесос мне обошелся за 8000. Вот. Значит, у него есть функция, значит, еще выдува воздуха. Сейчас покажу, как засасывает. Нормально собирает. Так вот, против часовой вынимается. Здесь такая вот пипка и стрелка. Значит, сзади он вот так вот снимается вот эта штука, насадка.
И вставляется сюда шланг. Поворачивается. Все, зафиксировался. Включаем. Работает вывод. То есть можно сдувать пыль. Вот. Так, значит, про мощность. Вот. Сфотографирую. Можно будет посмотреть. Вот, в принципе, все показал, все рассказал. Если что-то будет, какие-то вопросы, добавлю. В общем, подписывайтесь на канал, ставьте лайк, кому понравился. И нажимайте колокольчик, чтобы не пропустить видео.